Богу слава! Хвала Тебе, наш Создатель! Мы благодарим Тебя, наш Господь, за все Твои милости и щедроты, явленные здесь. Ты побуди людей принять Тебя, жертву Твою, Христе Иисусе, ибо Ты умер за нас. И освобождаешь нас от грехов, кровью Своей очистив души наши. Аллилуйя! Благодарим Тебя, наш Спаситель. Хвала Тебе, Господь и Бог наш. Аллилуйя. Ты показываешь, какой ужас нападает на грешников. Нераскаянный грех. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Вот так. Благословен грядущий во имя Господня, Царь Израилев. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, честь и поклонение. Слава и благодарение во веки веков. Господи, хвала Тебе. Осанна вышних. Благословен грядущий во имя Господня, Царь Израилев. Ты, Господи, умер за грехи людей, чтобы верующие в Тебя имели жизнь вечную через покаяние, через крещение, через приобщение к Духу Святому. Аллилуйя! Да благословит Господь верующих в Тебя, Господи! Твой честный животворящий крест да напомнит о Твоих страданиях и о любви Твоей к роду человеческому. Слава Тебе, наш Иисус! Хвала Тебе! Богородица, Дева, радуйся, обрадана Мария, Господь с Тобою. Благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко родила Иси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Аллилуйя! Если кто приходит видеть Меня, говорит ложь, сердце его слагает в себе неправду, и он, выйдя вон, толкует. Все ненавидящие Меня шепчут между собой, против Меня замышляют на Меня зло. Слово Велиала пришло на него, он слег, не встать ему более. Даже человек мирный со мною, на которого я полагался, который ел хлеб мой, поднял на меня пету. Ты же, Господи, помилуй меня и восставь меня, и я воздам им. Из того узнаю, что Ты благоволишь ко мне, если враг мой не восторжествует надо мною, а меня сохранишь в целости моей». И поставишь перед лицом Твоим навеки. Благословен Господь Бог Израиля от века и до века. Аминь и аминь. Аллилуйя. Ты говоришь, Господи, что наступит суд Божий, страшный, единственный, и решит участь человека навеки. И каждый будет получать соответственно тому, что делал, живя в этом теле, доброе или худое. Праведники получат Царство Небесное, а грешники – огонь вечный, никогда не кончающийся, и будут брошены в озеро огненное, горящее серою, и чернь умирающая, и огонь не угасающий. Помилуй нас, Владыка, помилуй нас, Господи, хвала Тебе, слава Тебе, милосердный Создатель. Мы предстали перед Тобою, чтобы восславить Твое святое имя. Ты создал этот мир, и хозяином все поставил человека, чтобы он служил Тебе в благоволении, в радости, в познании воли Твоей святой. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Благодарим Тебя за все Твои милости и щедроты. Не оставь вопиющих Тебе, Господи! Поспеши на помощь к нуждающимся в Тебе. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Не послал Бог Сына Своего судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ибо делающий доброе идет к свету, дабы явно были дела его, а делающий злое не идет к свету, ибо дела его злы. Слава Тебе, Боже! Ибо верующий в Сына Божий имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь, а неверующий не увидит жизни.
Ты сказал, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Ты послал нас сюда, Господи. Мы молимся о начальствующих, о царях и правителях. Коснись их сердца, обрати, наставь на путь истины. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. И свет во тьме светит, и тьма не объяла его. Ты есть свет, Ты, Господи, есть наша радость, Ты утешение наше. Хвала Тебе. Прости нас и помилуй. Прости, Господи, и благослови. Тебе, Боже, слава. Ты достоин всяческого прославления. Прости нас, Иисусе. Прости и помилуй. Благодарим Тебя, наш Господь Христос. Аллилуйя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Милости Твоей полна земля. Аллилуйя. Хвала Тебе, наш Господь. Слава Тебе и благодарение. Достойно есть, яко воистину блажить Тебе Богородицу, преснобоженную, пренепорочную, Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую воистину Серафим, без исцеления Бога Слово росшую, сущую, Богородицу Тебя величаем. Аллилуйя! Господи, слава Тебе! Господи, хвала Тебе за Твое долготерпение, за милость, явленную к нам. Благодарим Тебя, наш Спаситель. Слава Тебе, милосердный. Ибо этот мир, как Содом и Гоморра, погрузились в блуд и прелюбодеяние, и ожидает их мука вечная. Вразуми их, Господи, пробуди их совесть и стыд. Не дай им погибнуть. Милости Твоей не отними от этого народа, не знающего Тебе. Слово Евангелия да проникнет в души им, чтобы они приняли Тебя как Спасителя, умершего из-за их грех. Ибо дьявол насмехается над человеком. Ты сказал, что тело ваше есть храм, а человек отравляет его и разрушает табакокурением, пьянством, развратом. Пощади это наследие. Слава Тебе, Боже наш! Хвала Тебе, наш Господь! Даруй мирную жизнь и радость в Тебе. Аллилуйя! Помилуй нас, Господи! Помилуй нас! На Тебя уповаем, к Тебе прибегаем. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Аллилуйя! Ты же, Господи, помилуй меня и восставь меня, я воздам им. И с того узнаю, что Ты благоволишь ко мне, если враг мой не восторжествует надо мною, а меня сохранишь в целости моей и поставишь перед лицом Твоим навеки. Благословен Господь Бог Израилев от века и до века. Аминь. Аминь. Как лань желает к потокам воды, так желает душа моя к Тебе, Господи, Боже мой. К Богу крепкому и живому, когда приду, явлюсь перед лицо Божие. Аллилуйя! Слезы мои были для меня хлебом день и ночь, когда говорили мне всякий день, где Бог твой? Вспоминая об этом, разливаю душу мою, потому что я ходил в многолюдстве, вступал с ними в Дом Божий с согласом радости и славословия празднующего сонма. Господи, Боже наш, коснись сердца людей, не знающих Тебя, откроем истину Твою. Ибо Ты сам говоришь, что смех ваш обратится в плач и в рыдание. Блаженны плачущие, ибо они насытятся. Аллилуйя! Хвала Тебе, наш Господь, слава Тебе! Честь и поклонение, слава и благодарение! Здорово, Отец! И веков, аминь! Благослови Тебя, да! Тебе слава пиздец. Тебе, Боже наш, слава Тебе! Найди эти души, не знающие Тебя. Пошли к ним благовестников Твоих.
из бездны греха, из веки эти души. Ибо за все грядет расплата, и земля, превращенная в Содом, непременно сгорит, как Ты, Господи, сказал. Сгорит земля и все, что на ней. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Спаси нас и помилуй, и благослови. Кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего создание свое. Хвала Тебе, наш Господь! Пощи добрых благовестников, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, чтобы все услышали благую весть радости, что Ты умер за грехи людей и зовешь людей к покаянию. Боже мой, слава Тебе! Аллилуйя! Ибо близится время Твоего пришествия. И кто поверил слышанному от нас, кому открылась мысль Господня? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Аллилуйя! Господи, Боже наш, мы благодарим Тебя за все Твои милости, щедроты и долготерпение Твое. Аллилуйя! Господи, Боже наш, слава Тебе! Господи, хвала Тебе! Ты дивно велик, долготерпелив и много милостив. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Боже, будь милостив ко мне грешному, создав имя Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй, аллилуйя. Мы благодарим Тебя, наш Создатель. Ты дал человеку зрение, дабы видел человек чудеса в природе, которые Ты сотворил. Ему даны уши, чтобы он различал голос Твой. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Удачи Тебе, Господи. Господи, мы просим Тебя, коснись сердец и начальствующих, и царей. Устраши их, и через них сотвори благое. Аллилуйя. Господи, Боже наш, слава Тебе. Ибо нет иного Бога, кроме Тебя, столь любящего создание свое. Аллилуйя! Господи, Боже наш, слава Тебе! Боже всемогущий, хвала Тебе! Аллилуйя! Помилуй нас, Господи, помилуй нас! Тебе хвала, Тебе слава, Боже! Честь и поклонение, слава и благодарение! Ибо Ты, Боже, послал в мир Сына Твоего Единородного, Господа нашего Иисуса Христа, претерпевшего смерть, даровавшего нам спасение веру в Тебя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Ибо близко время пришествия Твоего, и перед Тобой обнажена вся вселенная, и напрасно прудится семя Адамова, пытаясь скрыться от Тебя. Ты знаешь и тайные помыслы человеческие, и Ты знаешь, чем кто закончит эту жизнь, и какой вопль и стон будет стоять на суде Божьем, если люди, не познавшие Тебя, будут брошены в озеро, кипящее огнем. Господи, помилуй наследие Твое. Господи, пощади. Этот мир, не знающий Тебя, утопает в грехах. Как Содом и Гоморру Ты испепелил, так и сегодня всех извращающих истинное положение. Когда мужчина разжигается похотью друг на друга, делая срам и получая возмездие за свое заблуждение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святой, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь. Господи, хвала Тебе, милосердный Господь и Бог наш. Мы благодарим Тебя за этот день, которого никогда не было во Вселенной. И мы не знаем, что ожидает нас, но наполни уста наши хвалою Тебе. Ты дивный Господь. Мы признаем Твое всемогущество. Слава Тебе. И нет другого Бога, кроме Тебя, Спасителя нашего. Хвала Тебе, Господь наш Иисус Христос. Пошли, Господи, добрых благовестников, проповедников об Иисусе Христе и жертве Его, к христианам-язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. И всем яви дивный лик Твой и красоту, чтобы признали Тебя своим истинным Спасителем, умершим за наши грехи. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Помилуй страну российскую. Коснись сердца начальствующих, господствующих, ибо с них будет строгое взыскание. Сохрани их от покушения на них Владимира, Дмитрия, Дональда, Рамзана, Петра, Александра, Эрдогена и Амана. И даруй мир Израилю, России, Украине, Сирии, где война идет. Господи, пощади детей Сирии. Какие бедствия терпят они? Укажи нам на нуждающихся, кому можем помочь. Аллилуйя. Боже наш, хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение Тебе во веки веков. Аминь. Его. Как лань желает к потокам воды, так желает душа моя к Тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда приду и явлюсь перед лицо Божие. Слезы мои были для меня хлебом день и ночь. Вася, стой. Когда говорили мне всякий день, где Бог твой, вспоминая об этом, изливая душу мою, потому что я ходил в многолюдстве, вступал с ними в Дом Божий согласно радости и славословия празднующего сонма. Что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Уповай на Бога, ибо я буду еще славить Его, Спасителя моего и Бога моего. Унывает во мне душа моя, поэтому я вспоминаю тебе с земли Иорданской, с Ермона, с горы Цар. Бездна бездну призывает голосом водопадов твоих. Все воды твои, волны твои прошли надо мною. Днем явит Господь милость свою, и ночью песнь ему у меня. Молитва к Богу жизни моей. Скажу Богу, заступнику моему, для чего ты забыл меня? Для чего я сетую и хожу от оскорбления врага? Как бы поражая кости мои, ругаются надо мной враги мои, когда говорят мне всякий день, где Бог твой? Что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Уповай на Бога, я буду славить Его, Спасителя моего и Бога моего. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Мы умоляем Тебя, Господи, пошли добрых проповедников, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. И всем яви милость Твою, и всем откройся в святости Твоей. Хвала Тебе, наш Иисус, ибо нет иного Бога, столь любящего создание Свое. Аллилуйя! Научи нас ценить этот мир, ибо грядет война на все человечество, и третья часть его погибнет. Пощади нас, Господи, пощади. На Тебя бы уповает душа моя, и помилуй меня. Аллилуйя. Хвала Тебе, наш Господь. Мы славим Тебя за любовь Твою к нам, что Ты отдал за нас Сына Своего Единородного Иисуса Христа на распятие, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную.
Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Слава Тебе!